Привет-привет! Я думаю, у многих у вас возникала ситуация, когда хочется сшить и сумку, и наволочку, и брюки, а времени на это не хватает. У меня так постоянно. Я работаю по стандартному графику с 9 до 6 5 дней в неделю. А хочется еще и пошить. И, как видите по моим видео, у меня получается достаточно немало. Как мне это удается? Для начала, все, что мне хочется сшить, я записываю в таблицу. Это помогает мне не забыть ничего, а также выделить приоритеты. Сначала я шью то, что необходимо сшить прямо сейчас. Потом то, что можно отложить на чуть попозже, например, подарки. А уж совсем позже это всякие украшательства, типа наволочек или игрушек. Таким образом, я не держу в голове все время все свои желаемые проекты и могу их контролировать. Второе, я всегда заканчиваю изделие и не начинаю новое, если я не закончил старое. Если остановить процесс, я могу к этому уже никогда не вернуться. Будет постоянное чувство незаконченного. Изделие будет на меня смотреть с укором, а нам этого не надо. Третье, я разбиваю все на этапы и даю себе время отдохнуть. Например, в один день я строю выкройку, в другой я выполняю раскрой, а на третий я начинаю собирать изделия. Между этими этапами я всегда буду делать перерыв, так как отдых и время для себя очень важно. И шить или кроить уставшим очень вредно для конечного результата. И я всегда выделяю один вечер в неделю, когда я совсем ничего не шью. Я просто отдыхаю. Четвертое, когда я знаю, что мне надо сшить в ближайшее время, то я могу закупить и подготовить ткани и фурнитуру заранее. Я сразу куплю около 3 отрезков ткани, сразу их выстираю, и это сэкономит мне время на поход в магазин, на стирку и на сушку. Пятое, я никогда не спешу при шитье. Шить надо всегда в своем ритме. Для меня это не быстро и не медленно. Если я начинаю спешить, то потом приходится много переделывать. А переделки это по времени больше, чем по изготовлению. Так что лучше один раз и не спеша, чем что-то переделывать. И это будет в 3 раза быстрее. И шестое, никогда не шейте, если вам не хочется. Зачем себя заставлять, если, конечно, от этого не зависит чья-то жизнь? Это все скажется на конечном результате. Не хотим, не шьем, хотим, шьем, получаем удовольствие от шитья. Вот так мне это удается. Все просто. Если вам понравилось и вы нашли это полезным, поставьте, пожалуйста, лайк. Если еще не подписались, то подпишитесь, пожалуйста. Посмотрите вот это видео. Спасибо. Пока-пока.